By name Landonere You Jacobites By name London. Ear, London ear. You Jacobites by, by name Your faults I will proclaim Your doctrines I will blame You shall hear You shall hear Your doctrines I will blame You shall hear What is right And what is wrong By the law By the law What is right And what is wrong By the law what is, is right and what, what is, is wrong, wrong? The shorts are молодежные тусовки, и тогда еще как -то таковых рыцарей в природе не существовало. То есть это были ребята с деревянными мечами. Турниры, как таковой вот экстремальный спорт, только-только зарождались. Тем не менее, нам это было интересно. Дирекция заповедника, замка, Миджиб, Джиба же пошла на навстречу встречу. И мы решили поэкспериментировать, сделать, сделать вот такой вот любительский фестиваль. Восьмой фестиваль у нас участники исчисляются сотнями. Туристы, которые приезжают, исчисляются тысячами. Мы можем позволить себе пригласить именитые матеры зарубежные команды. Российские, белорусские, польские, немножечко так. Сербские, чешские. Но я думаю, что со временем мы пойдем дальше на Европу, и у нас будут выступать такие вот веселые какие-нибудь немцы либо французы. Но это все в планах. То есть у нас еще в планах 10-й юбилейный фестиваль. You jibe my name. Your faults I will proclaim. Your doctrines I will blame. You shall hear. You shall hear. Your doctrines I will blame. You shall hear. Фестиваль средневековой культуры, который уже третий год подряд проходит в стенах Меджиборской крепости. На него съезжаются реконструкторы со всей Украины. В этом году у нас гости, кроме украинских реконструкторов, приехали с России, с Беларуси, с Молдовы. Очень много музыкальных коллективов, танцевальных групп. То есть такая веселая средневековая тусовка в стенах Меджиборской крепости.

Всем огромное спасибо. Мы очень полюбили вас за это время. Вы очень классные. Очень хочется увидеть вас еще раз в следующем году. Спасибо вам большое за то, что вы нас пригласили, за то, что мы участвовали у вас. Спасибо вам большое за этот прекрасный замок, который вы содержите в таком состоянии, в котором он есть. Очень нечасто можно встретить такое... Дружеское, теплое общение. Вот, очень приятно было. Прекрасное волшебное место. Чудесные звезды и хорошие люди. И это вы... самый неформальный и самый простой и добрый фестиваль на всей планете. Одним словом, любимый фестиваль Украины. Нет, <связи> Фестиваль дает возможность отвлечься от городской суеты и проблем дома, на работе. То есть сюда, когда приезжаете в крепость, вы полностью отключаетесь всех, от всех своих проблем, попадаете совершенно в другой мир, в мир там, средневековья, праздника, в мир средневекового веселья, карнавала. То есть полностью можете себя почувствовать в том времени, посмотреть, как выглядели рыцари в доспехах, посмотреть на рыцарские бои, покушать еду в средневековой харчевне, которая прямо на ваших глазах будет приготовлена на костре там, по средневековому рецепту полностью окунуться в эту атмосферу, классно отдохнуть, классно повести время, завести себе кучу новых друзей. Как говорили в Древнем, в древнем Риме, хлеба и зрелищ у нас здесь все есть. У нас есть замечательный наш аутентичный кабак, веселый бурдюк, где можно от мяса до все абсолютно у нас есть. И у нас есть замечательное зрелище, которое будоражат кровь, возбуждают женщин и заставляют мужчин задуматься над собственными фигурами и пойти, наверное, в тренажерный зал. Рыцарская башня, которая вот там вот далеко большая, вот она полностью занята бойцами, рыцарями. Там живет очень много народу. Каждый из них. Боевая единица, каждый из них в поле воин. Потому что, как показывают наши рыцарские бои, один человек, который остается на поле, вот он решает судьбу целой команды. наверное, прежде всего какой-нибудь своей собственной романтики. Полностью вся жизнь связана этой музыкой, это определенная литература это определенный круг общения, то есть рыцарство у всех этих ребят в крови и действительно, то есть рыцарство от уступить женщине место в метро до набить кому-нибудь рожу в турнире, так, довольно безопасно. Хотя безопасно, это тоже по большому счету делами по воде писано, потому что алибарда все-таки весит Около 15 килограмм, и когда она прилетает в стальной шлем, который на голове, то мало не покажется. Лично сам переживал подобное. Ну, не, не скажу, что я вам этого не желаю. Я желаю этого каждому мужчине, чтобы почувствовать себя мужчиной. Это обалденный выброс адреналина. Мы работаем работу круглыми днями, мы сидим в офисах, надо где-то немножечко расслабиться. Странно, конечно, звучит, да, когда человек одевает на себя около 40 килограмм железа, берет в руки тяжеленную алибарду, да, умудряется ею махать, получает по голове, но тем не менее, да, это отдых. После него не хочется сидеть в подворотне, не хочется э, связываться с наркотой, не хочется связываться с темными какими-то делами. Мы, честно могу сказать, мы воспитываем молодежь. Айтроль на Хватит Время Виной пекер, сидор лимонад, сидор лимонад, вино и пекер.

п'ємо сідер. Фірмовий напіток цього фестивалю. Відпочивний веселий бурдюк. наливаю самый лучший алкоголь в мире. Лучшее вино не порошковое, натуральное, домашнее. Домашний бехер. Наливается у нас здесь сидр, здесь наливается лимонад. Самый лучший, кстати, в мире. Вообще, самый крутой фестиваль. Все приезжайте, всем будем рады видеть вас. отпраздновали, но вчера подарили большой именинный торт. И да, и затушили. Вот. И желание загадали. Да? Да. Одно. Да. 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 И, и все мы все. мыслим одинаково. Да. Алентрада! Всем вам рада! Мы вас любим! Любой человек всегда хочет когда-нибудь побывать в параллельной реальности, параллельной вселенной. Некоторые для этого курят и пьют. Для нас достаточно одеть доспехи и приехать сюда. Мы реально погружаемся в Средневековье, мы живем в шатрах, мы едим аутентичную еду, мы одеваемся в аутентичную одежду. На три дня мы забываем о том, что мы живем уже в 2012 году, мы переселяемся там в 15-й, вернее, даже от 9 до 16 века. Это просто сказка. То есть кто-то читает сказки, кто-то их пишет, мы ее создаем, мы в ней живем. Я думаю, каждый хочет побывать в сказке, поэтому если у вас есть такое желание, как говорится, welcome. со своей дружиной. Замечательно. Мы первый раз и чертовски довольны. Приедем еще обязательно в следующем году. И крепость красивая. Да, и хорошо сохранившаяся. Я и и очень радуюсь, что реконструкция идет. не стоит все на месте. Фестиваль очень понравился, не первый раз мы на же народу очень много в этот раз, по-моему очень удался фестиваль. Да, очень вот. понравилось. Вообще каждый раз он удается это лучшая команда организаторов по-моему, это вот спаянная команда друзей. Мне очень понравилось, и атмосфера, и люди мне понравились, вообще Украина классная страна. Так как здесь нигде просто не бывает. Себе, набираешь форму ну, грубо говоря спортсмен при этом успехи весит очень много э, веса и с ним надо вот, управляться как бы двигаться вообще советую всем заниматься очень круто просто шикарная организация вообще блеск черодяку и боевые братства Середньовічної культури стародавній Меджибеш, який проходить в стінах Меджибиської фортеці вже в восьмий раз, має кілька аспектів. По-перше, це зрозуміло фестиваль. Це подія, яка є центральною, ключовою цілого року. Ми готуємо його рік, проводиться рекламна кампанія і, зрозуміло, готуються люди приїхати до нас. Це не тільки рицарі, хоча основні ключові речі це поєдинки рицарські. Але сюди приїжджають гарні музичні гурти, гарні танцювальні гурти. І останнім часом приїжджають дуже гарні гурти фаєр-шоу, які тут утворюють цілі спектаклі, вогню. А ще фестиваль це величезна подія для самої фортеці, тому що вона в ці дні вона оживає. Тут знов звучить музика, тут знов танцюють, тут знову б'ються. І це є дух фортеці, тому що фортеця це не тільки військовий об'єкт, а це місце перебування людей. І зрозуміло, що в житті цих людей все було. Так ось наші відвідувачі мають можливість відчути себе, не мов би повернутися да, на півтисячоліття майже назад, і відчути, що тут було. Зрозуміло, що тут відбувалося теж багато всяких подій, і зрозуміло, що ці події залишилися в історії. І ось поєднання і розважального. Участі і пізнавання самої історії, тому що під час фестивалю наші відвідувачі дивляться музеї, музейні експозиції, а в нас чотири музейних експозиції: і історична, і етнографічна, і художня, і музей пам'яті жертводомору. Тобто поєднується і пізнання нашої історії, і зрозуміло, що і є розваги і для майстер класи танцювальні. і… Люди мають можливість. Притом програма складена так, що відпочивають і беруть участь в фестивалі не тільки дорослі, а обов'язково діти, які до нас теж на фестиваль приїжджають дуже багато а фортеця, який вже виповнилося більше 865 років від першої згадки. Вона завжди рада вітає всіх, всіх, хто до неї приїжджає. І дух той позитивний дух фортеці. Те тепло, яке вона віддає учасникам, тим, хто до нас приїжджає, вони несуть його собою далі. І я думаю, кожного в кожного серці залишається частинка нашої фортеці, до якої ще і ще раз хочеться приїхати. посвящается всем украинским мастерам-пивоварам. Она у нас называется «Хорошо быть пивоваром», ну, поскольку мы у вас в гостях в вашей замечательной стране. А сегодня она называется «Хорошо быть украинским пивоваром». Скоро сровнева, его, а ты я в лице духа. Ты выше ухода. с коми посадим, на извертываемый быстро правый, не пообещали, не И весь день доложит, что А я всегда себя снимаю, каждый день.

Чувствуете себя в средневековье, это весело, это интересно. В средневековье не так страшно, как его рисуют, как его описывают. У нас всегда все весело, чисто с запахом дыма, шашлыка, пива, вина красивых женщин.